Почему здесь и этот знак? Сегодня ночью снилось мне, что в русском небе больше солнца нет. И будто черный дым войны застлал небес бесстонных высь. И вражий мрак, и силы тьмы вокруг Руси сошлись. Здесь караванов по какой-то заботе, открытый наши Алексей. И так призосим непослушников ходит, стали смутилых матерей. Мой отец состояние присвоил, и никаких сыновей. Он не враг, покаяться изволил. снилась страшная война, и будто свет одолевала тьма, и шепот алчущий извне: вы все мертвы, вас больше Бога нет. Уже отцу неведом души страх, мой старец гаснет на глазах, что в русском небе солнца нет. Такую ночь уж снится мне. Благословьте рукою, и никому и никогда не одолеть сильнее Божий, война и холода. Солнца нет. Хранились Богом наши снеги возложи, хранились Богом наши снеги возложи, хранились Богом наши снеги возложи, хранились Богом наши снеги возложи. Помилуй нас, о Боже, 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 помилуй нас, о Боже. Помилуй нас, о Боже. О, верховный наш жрец, наш пастух и учитель, двух паршивых овец поделить научите. Из-за баб вся семья разругалась, прет брат на брата, сын на папу. Только сын этот мой, вот и страстный ценитель, капитан отставной, не придет вам в обитель, ведь не чтит никого. Он и в армии командиру двинул в рыло. Но мой главный вопрос, что я слышал, целитель, мне приходит конец, как мужчине продлите мою прыть, чтобы впредь не пришлось мне краснеть в тот самый миг пред дамой. Объявить, наконец, сын мой средний Иван, атеист, нигилист. Для чего теперь мы здесь? А здоровье отца, а в лице эгоист. Уж поверите, дела нет, да наследство, быть может, мой смелый поэт, да всей скверни вашей нет. Все ругают ее, мою сладкую скверну, но сами тайком в ней живут лицемерно. Я ж открыто живу, может, старец святой нам скажет, кто же гаже. Тает родственной любви вас последний уголек. Коли б вы раздуть смогли, только в нем одном есть долг. Все бесстыдство от стыда. Не стыдитесь добрых чувств, не стыдитесь показать ближнему любовь свою. Любовь к ближнему есть ложь, плата небу человеком за спасение души. Отберите у него веру в жизнь после смерти, и тогда до любви не останется следа. Среди людей в тот же день и законов жизни будет только выгода. О да, о да, о да. А забыл доложить про сие привидение мой холоп Смердяков, а у вас богадельни для экскурсии он верит ведь не святым отцам он, а Ивану. Святой отец, прошу простить, я опоздал, но старик мой вчера мне сказал, что собрание в час. Не волнуйтесь, садитесь, мы ждали вас. Благословите же, Отче, на добрый исход всех нас.
нем мудрость Божия хранит, каплет мира сгрев, он слезы вечные молит. В сердце каждый человек, даже самый грешный, ждет Божий всепрощения свет, в мире все к тому придет. И меня благодатью обдайте, пожилого коня в жеребца превращайте мне бракованным так. Брак был лучше во всеоружии с юной грушей. Что ты, Митька, вскочил, рыцарь части похмельной, я за грушку тебя пристрелю на дуэли. Завтра свадьба, а он на отцовстве глаз таращит и деньги клянчит. Дураку так свезло с Катериной Ивановной, ведь такой экземпляр, да с таким-то приданным. Чай вам не дурак, зря к невесте твоей, что ли, ходит в день раз по 5. Замолчите, наконец. Никакого подсчета к отцу, анархист, подстрекатель и подлец. А за смелость похвальный вручай вам лист. Пред чиновникам святым государственная церковь помет ведь один, вот с наследством как решим. Я законно могу, а теперь и морально отписать все на ту, что вот-вот официально моей станет женой. Все достанется ей, груша, холи лей, мою страстную старость. Зачем живет такой злодей? Доколе будет ищи сидел землю и храм. Ты лишил меня матери и детства, наследство лишил не отец ты, а враг мой. Клянусь, коль придет к тебе груша, убью. Простите все. Ты даже самый малый, Простите. мой грех небесный отец, волнуя станет шквалом, смертельный зримет ураган. Я виноват пред каждым, я виноват перед тобой, 100 крат или однажды, неважно, неважно, мой грех ответ мою любовь. Ступай скорее, Алексей, за старшим братом. Знай, что ночью сегодня на битву за сердца людей взойдет на святую землю зверь преисподней, изгубит храм. Но Дмитрий твой пусть грешен, но в себе любовь сберег к Христу и, может, всех собой спасет. Когда б не грех отца убийства, ну ступай, будь рядом с ним, молись и знай, уж близок мой последний час. Но все же свидимся мы раз.